Снова здравствуйте, как вы слышите, это у нас гамовский мотор G4FC Cerato. Пробег по одометру все увидели, 161 тысяча. Обычная проблема, стучит, ест масло. Так, ну что, сейчас будем разбирать, смотреть, в каком состоянии коленвал, главное, в каком состоянии распредвалы. Данные моторы этим страдают, когда долго ездят с расходом масла. Почему мы не говорим, стараемся говорить людям, если начал расходовать масло данный мотор, то лучше сразу же ремонтировать, потому что вот эта вот гарь, когда начинает гореть масло, начинает гулять по масляной системе, естественно, начинают есть вкладыши, распредвалы, коленвалы, то есть жизненно важные органы выходят, скажем так, в негодность приходят. Поэтому расходовать начал, ремонтируйте. Если просто дизелит, ничего страшного в этом нет, он будет и будет еще ездить, возможно. А вот только появился расход масла, то все. То есть пора уже ремонтировать, чтобы, скажем так, цена ремонта не была сильно большой. Так, ну что, давайте будем приступать к разборке и попутно все это дело вам показывать. Сначала снаружи послушаем, как он работает. Ой, как дизель. Как-то так. Ну, приступаем к разборке. Разбираем мотор. И вот что мы тут увидели. Первым делом. В таком состоянии дроссель. Фильтр вроде стоял новый, но до этого что стояло, непонятно. Здесь хомут тоже был затянутый. Вот что тут происходит, это просто трэш. Песка полный. Впускной коллектор. Промывать, естественно, все это дело. Так, ну а так, в принципе, работаем дальше. Сняли все навесное. Так, по итогу, что имеем? Мотор такого желтоватого цвета. Цепь у нас вытянутая по зубам. Сейчас скажу, сколько. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Ну, там 7 даже, потому что подтянуть. И 7 будет, естественно, под замену комплект цепи. Полностью меняем башмаки в данном случае, натяжитель и цепь. Потому что еще маленько и проскочила бы. На данных автомобилях это бывает очень часто, к сожалению, проскакивает цепь. После Нового года уже так, 3 машины позвонили, вот у кого проскочила цепь. Поэтому еще раз говорю, нужно менять по необходимости, потому что как минимум у одного, говорит, поменяли цепь, проехал он 1005. Запускать, говорит, начали, поставили, через час пришли запускать, она не запускается, померили компрессию, компрессии нет, позвонили спрашивать, загибает клапана, не загибает. В данном случае в автомобилях загибает клапана. Я к тому, что говорю, что поменяли это вроде вот недавно сказали, поставили оригинальную цепь, комплект, и вот, пожалуйста, сколько там проехал, даже до замены масла одну не успела проехать машина, проскочила цепь. Ну, не знаю, чем там не закончилось, ну, скорее всего, 100% брак, то есть были у нас уже такие автомобили, люди, когда стучащие машины загоняли в СТО, меняли им цепи, говорили, что все нормально будет, а в итоге меняют цепь, она также стучит, но при этом приезжают на ремонт, там 10 тысяч проезжают, разбираем заново, а там натяжитель уже до конца вышел, смотрим, а цепь подделка, то есть вот, пожалуйста, еще раз говорю, меняйте по необходимости, и второе, проверяйте по, хотя бы на глаз, на поддельность этой всей цепи. Так, здесь у нас вот оно тоже звено, это, ну, я не знаю, как сфокусировать просто. Вот, видно, да? Мелким-мелким написано. Сфокусировалось в этот раз. Обязательно должны быть вот эти вот клеймо на оригинальных цепях. Если клейма нет, подделка. И сама цепь поддельная. Она такая более глянцевая, блестящая, чем нежели оригинал. Башмаки не так часто подделывают, но тоже подделывают. И бывает такое, что подделывают натяжитель. Ну, по натяжителю тоже легко определить. С другой стороны, там от фрезы следы остаются такие на оригинале, а не оригинал. Летая, там видно, ничего нет, даже в крапинку бывает. Тоже подделка. Так, ну что, давайте сейчас снимаем цепь, распределу, достаем ГБЦ, смотрим на цилиндры. Ну, скорее всего, я так подозреваю, хона там вообще не будет. Ну, тут маслом-то знатно вымыто. Вот тут тоже знатно вымыто. Здесь расход был больше литра на 1000 километров, как я понимаю. Литра 2, наверное, на 1000 выходило у клиента. Так, ну что, работаем дальше.
Сняли головку. Что видим тут по итогу? По итогу, ну, как и ожидалось, хона вообще нет, просто вообще его нет. Масло выплевывало ведрами, видно по поршням, да? По кругу вымыто. Летело, дай боже, кольцо на выпуске. Тоже надо менять, тут не прокладка идет, тут кольцо такое идет. Все рассыпалось, вон куски его лежат. Надо высыпать их оттуда. Все это дело. Ну а так больше по навесному никаких нареканий ничего не видим. Головку распределила маленечко, пошоркала, конечно же. Не критично, но пошоркала. Сейчас рассухарим клапана выпускные, посмотрим. Но чувствую, там будут раковины, так как масло летело ведрами. Все-таки это влияет на выпускные клапана, я так полагаю, да и на вкус тоже. Будут раковины. Скорее всего, будет полный капремонт головки. Капремонт головки заключает в себя это фаски снимать, шароши, притирать, сальники заменять и распределу, скорее всего, маленечко подожмем. Так, ну а так, по головке пока больше сказать нечего. Сейчас достаем блок, разбираем, смотрим на коленвал. Вот это самый важный вопрос, что у нас с коленвалом происходит. Работаем дальше. Разобрали полностью мотор, начинаем с блока. Первое. Поверхности ровные, что головка, что блок. Прогибов нигде нет, ну видно, что прорыва газов не было, в принципе. Этим страдают 1.6 моторы, и особенно когда работают на газу, то есть центр проваливается, эти температуры, да, и между цилиндрами начинает газа прорываться. Здесь такого нет. Все хорошо. Плоское шлифование, фрезеровку делать не нужно. Цилиндры все мертвые вообще, то есть конкретно выработка. Хона нет совсем, даже пальцами чувствуется. Выработка очень приличная. Соответственно, будем гильзовать. Почему гильзуем данные блоки? Да потому что ремонтных поршней нормальных нет. Есть All Motors и что-то там Мусоны какие-то и тому подобные фирмы мы даже не ставим. На наш взгляд это полная ерунда. Раз мы держали в руках All Motors и поняли, что больше ставить их не будем. Это беда. Это просто не поршня, а беда. Лучше уж вообще не собирать, чем их ставить. Поэтому гильзуем под оригинальную поршневую. Здесь вопросов нет к блоку. Коленвалу. Ну, давайте начнем, наверное, вот с этого. Видно, да? Его весь съело. Просто весь. Тут даже замерять мы не будем. Тут смысла мерить нет. Это все чувствуется даже вот рукой, обычным пальцем. Все эти потертости. Далее смотрим на вкладыши. Матовые. Поршня матовые. То есть, ну, вот это видно, да? Мат. Просто матовые поршня. Все. Абсолютно. Кольца у нас, в принципе, шевелятся маслосъемные. Ну, как они будут жрать масло, когда там вообще, скажем так, хона нет. Выработка огроменная. То же самое. Все матовое. Вкладыши шатунные тоже матовые. Естественно, это нас сразу натолкнуло на мысль о катализаторе. Мы даже, когда запускал автомобиль, я чувствовал, что мне казалось, нет катализатора. Когда видео записывал, то есть он пах сильно автомобиль газами. Я думал, что он выбитый. И вот это вот лежит. Мне казалось, что в принципе это лежит от кольца. Но опять-таки вот этот сам светленький вид смутил. Думаю, ну ладно, кольцо, катализатора нет. А оказывается, он там есть. И его даже отсюда видно прекрасно, что он там кусками разваливается. Выпал. Весь сыпется. Ну, фокусируйся, родная. Просто нет кусков. Вот вам, пожалуйста, еще один факт. Вроде стоит не во впускном коллекторе, выпускном вернее, а чуть-чуть, не как у КД моторов в портейжах, там, сонатах, что под машиной, а он стоит вот поближе сюда. И вот он факт, его засасывают. Еще раз говорю, тут, если бы я сам не брал пробы масла в свое время, и эти пробы масла мне не давали, не показывали результат, что там содержится очень много катализатора, я бы не верил. Ну, я сам это видел и вижу последствия этого всего. Поедания катализатором всех поверхностей, пожалуйста. Все, прям, когда маслом ест, там, ну, однородно, скажем так, исцарапано, а тут, ну, прям кусками. Печально. Все это печально. В общем, коленвал в шлифовку, поршня новые, цепи новые, головка в ремонт. Катализатор, естественно, вот эти остатки убирать надо, порошивать автомобиль. Обманки мы не ставим, это бред полный. Еще раз говорю, лучше шить
машину, потому что обманка, это обманка, она на потрассе, скорее всего, заново загорится. Просто удаляете из программы лямбда 2, и все у вас будет хорошо. А эти все обманки, это колхоз. Так, ну что, на этом, наверное, пока будем заканчивать. Показали, рассказали все. Колено, еще раз говорю, шлифовка, блок гильзовка, остальное отмывать, готовить к сборке. Головка в ремонт полный. На этом пока все. Так, ну что, пришло время собирать у нас церата. Блок у нас готов, привезли с моторного. Вал в круг шлифованный, блок гильзованный под оригинальную поршневую. Еще раз говорю, нормальная, ремонтная поршневой, нету. Тейкин есть, но там цена за него какая-то космическая. Автовелта нету. Поэтому мы гильзуем под оригинал. Никакой автомуссон, там, фумоторс мы не ставим. Это полный бред, а не запчасти, на наш взгляд. Так, ну что, здесь все отмыто, готово. Сейчас ставим полуподдон, поддон. В принципе, это все уже подготовлено. Катализатор вы видели, удалили его. Кто-то говорит, после удаления катализатора начинает масло есть. Вот, пожалуйста, при катализаторе расход масла был чуть ли не 2 литра на 1000 километров. Вот вам весь и расклад. Верхняя часть таблетка вообще развалилась, практически вся. То есть там кусков не хватало. И, естественно, здесь тоже видели следы катализатора, то есть он слежал сверху. 100% его туда ссало. Кто бы что ни говорил, кто бы как ни спорил, еще раз говорю, брали пробы масла, когда судились. И в масле очень много было крошки катализаторной. Прямо очень много его присутствовало. Откуда он там взялся? Естественно, только через выпуск. Поэтому все это дело засасывает. Не надо с этим спорить. И как бы факт есть факт. Конечно же, удалять его там сразу при новой машине не надо. Тем более с нашими законами, которые сейчас хотят ввести ТО, да. Обязательно выхлоп проверять. Нужно удалять тогда, либо менять его, когда вот он действительно начинает разваливаться. Раз в 50 тысяч заглядывайте эндоскопом, посматривайте, и все, будет вам счастье. Не надо вот так наобум все подряд удалять, либо не удалять там до конца. То есть решение, конечно, за вами остается. Я бы сделал так, каждые 50 тысяч на своем автомобиле я бы заглядывал туда и смотрел бы на его состояние. При этом заливать на бензин очень хороший, потому что качество бензина влияет на катализаторы, естественно. Само масло должно быть рассчитано под катализаторы, нейтрализаторы, эти вот все выхлопных газов, а не просто так заливать на бум масла. Еще раз, у нас многие дилеры работают с маслами, которые по допускам вообще не подходят к данным автомобилям. Заливают там Shell, Mobil, но по допускам оно близко не подходит к этим моторам. Почему? Потому что просто им выгодно. Естественно, гарантия отъездит там эти 5 лет, а потом, что с ним будет, их не волнует. Поэтому сами следите, какие масла у вас заливают дилеры. Желательно, конечно, своими приезжать. Так, ну что, тут у нас что, 4 сотки зазора между поршнем и гильзой. Далее на вкладышах 4 сотки, говорю, да, 4 сотки зазора между поршнем и гильзой, 2,5 десятки в кольцах, по 3 сотки на коренных, на шатунных, то есть полностью новый мотор. Вопросов никаких нет, масло вовремя менять, бензин хороший, воздушный фильтр обязательно менять, потому что хон убивает напрочь вот эта пыль вся, песок, который летит в цилиндры, обязательно тоже меняйте при каждой замене масла. Так, ну и в принципе все. По поводу катализатора. Поршневую видели, да? Когда вот поршневая берешь, юбки сношенные, не, скажем так, не как с задирами, такими вот полосками резкими, грубыми, а как будто бы наждачкой так потерто. Это вот первые признаки катализатора. Когда вот так юбки снашивает, это катализатор, так, скажем так, подтирает их, поднашивает, сильно очень поднашивает. Поэтому он так сильно дизелил. Так. Ну, давайте собирать его, уже устанавливать все это дело на автомобиль, потом покажем головку. Блок у нас установлен на автомобиль, поверхность у нас обезжирена, то есть здесь все подготовлено к установке. Защитный кожух стоит на привод. Сразу привернули бублик, пока не стоит головка, можно проворачивать коленвал, все, естественно, крутится от руки. И через стартерную дырку здесь очень удобно все это дело завернуть, чтобы потом снизу не корячиться. Так, ну что, в принципе, здесь показали все теперь по головке. Головка полностью откапиталена у нас. Клапана в станке все очищены, раковины убраны, фаски сняты, притерто все, сальники заменены. В общем, головки никаких нареканий нет, она как новая, тоже поверхность ровная. Все, старую прокладку полностью убрали, обезжирили. Вот так вот вроде моешь, но все равно потом растворителем убирается очень много грязи. Обязательно убирайте. Эта прокладка тоже у нас колечко новое, то рассыпаться начало. Распредвалы маленько поджали,
потери давления не будет. Главное, чтобы не было потери давления, иначе ошибка загорится на муфты. Поэтому за этим делом надо следить обязательно при каждой разборке. То есть смотрите, в каком состоянии у вас распредвал, иначе загорится ошибка. На холостых оборотах, скажем так, машина будет нестабильно работать и потрескивать из-за муфты. Сейчас брызгаем прокладку клеем, по краям вот здесь вот мажем герметиком и начнем протяжку ГБЦ. Работаем дальше. Головка у нас протянута, распредвалы установлены, эта часть у нас полностью собрана. Надеюсь, на гамма-моторе ничего не мешает это делать, то есть пока протягивается головка, это все собираем дело. Радиаторы чистые, колечки на форсунках поставили новые, потому что дубовейшие были полностью. Комплект ГРМ, напоминаю, полностью новый. Так, как выглядит клеймо? Вот сейчас фонарик положили, видно, да? Вот они, родные. Вот когда вот такие вот есть клеймо, это оригинал цепи. Когда вот этого нет, это значит не оригинал. Поэтому обязательно следите, если поставите подделку вот эту вот неоригинальную, да, вам хватит ее буквально там, ну, не знаю, насколько. Много она не проездит, ее вытянет опять. Оказывается, бывают такие случаи, что ее рвет. Я такого не встречал, ну, лично у меня такого не было, что прямо рвало, но оказывается, у людей прямо рвет. Поэтому обязательно смотрите за качеством цепей и вообще, в принципе, запчастей, которые вы ставите на мотор. Вот только поэтому мы меняем все подряд, потому что качество не очень, мягко говоря, подделок масса, можно нарваться на эти подделки, и еще хуже потом будет. Особенно внимание надо уделять кольцам, то есть это прям жизненно важный орган, скажем так, в моторе, который отвечает за многие процессы. Если это будет подделка, то беды не миновать. То же самое со вкладышами. Просто так на новые вкладыши менять не надо. Еще раз говорю, если так не верите нашим словам, просто зажмите старые вкладыши и новые, посмотрите зазоры на старых изношенных и на новых, оригинальных, самых полных. На старых почему-то будет меньше зазор, чем на новых неношенных. Как-то так, запчасти так себе. Так, ну что, осталась у нас передняя крышка, клапанная крышка и, в принципе, по навесному тут ремень, да, помпа, генератор. Не так уж и много. Продолжаем сборку автомобиля. Так, ну что, автомобиль полностью собран, готов к первому запуску. Масло, антифриз залиты. Антифриз сначала заливаем через верхний патрубок, так как долина горловины с другой стороны находится. Иначе образуется воздушная пробка. Прокачивать замучаетесь. Масло в районе 4 литров заходит на первую заливку, так как мотор полностью пустой. Так, что еще? Да, тут, в принципе, все. По обкатке 3000 километров, не более 3000 оборотов, от 200 до 500 километров проедут. Нужно будет сделать первую замену масла с масляным фильтром. Обязательно, чтобы всю эту пыль собрала, слить и уже свежее масло. Замена масла делать раз в 7000, не реже. А если много прогревов, короткие поездки, особенно по зиме, то и чаще. То есть достаньте щуп, посмотрите, если масло почернело сильно, замените его, чтобы кольца не коксовались. Наш бензин не очень хороший, то есть при прогреве очень много осадка дает сажи. Естественно, масло становится, скажем так, не такое текучее и кольца залегают моментально. Поэтому следите за качеством масла и заливайте по допускам, пожалуйста. Не надо экспериментировать, там 5,40, 5,50. Вот есть допуски заводом, изготовителем прописаны, их и заливайте. Эксперименты не нужны, это плохо кончается. Обязательно следите за радиаторами, чтобы они не были забиты. Забитые радиаторы — это тоже смерть мотором. Локальные перегревы, то есть постоянно мотор теплонагружен, особенно по лету, да. Естественно, масло начинает угорать. Естественно, кольца коксуются. То есть обязательно следите за чистотой радиаторов. Это тоже немаловажный фактор. Воздушные фильтры хорошие ставьте. Меняйте их вместе с заменой масла, потому что видели, что здесь происходило с дросселем. Чтобы такого не было, это все попадает в цилиндры, хон съедает, опять расход масла и опять ремонт. Поэтому меняйте их, они недорогие. Ну а так, в принципе, все. Мне вот интересно, почему сюда вот нет такой панацеи, форсунки ставить у этих любителей форсунок. То же самое же, нет форсунок, почему сюда-то их не ставите? Вы же везде их там любите понатыкать. Туда бы тоже тыкали их по 8 штук, чтобы уж наверняка у вас все ходило хорошо, как говорится. Ну вот так, в принципе, ремонт вышел в районе, наверное, 100 тысяч, тут полностью ремонт всего. Запчасти подорожали, маленько работы, напоминаю, как были, так и остались. Гильзовки как было, так и осталось. Именно цена запчастей выросла. Шлифовка коленвала, цепи, ремонт ГБЦ, то есть полностью все прокладки, все вот это дело, жидкости, чуть меньше 100 тысяч. Дороговато, но ничего не поделать, такие реалии. Так, ну что, показали, в принципе, рассказали все.
По зазорам, по клапанам тоже спрашивают, почему не выставляете это априори. Тут даже не обсуждается. Постоянно, всегда, на всех моторах, которые мы делаем, зазоры выставляются обязательно. Подтачиваем стаканчики. Потому что новые стаканчики заказывать это, не знаю, дорого вводит, потому что там стаканчики оригинальные, не дешевых. Поэтому, конечно, подтачиваем. Так, по навесному вопросов не было. Давайте будем запускать. Первый запуск. Так, ключ у нас где? В рамке. Дверку приоткроем на всякий случай. Не дай бог, что, как говорится. Так, что у нас? Так, есть ключ рожковый. Головка не залазит. Так вот. Все. Давайте будем запускать. Так, все готово к первому запуску автомобиля. Так. Парковка, климат off, давление горит, аккумулятор горит. Форсунки накачали еще раз. Ну что, пробуем. Давление пошло. Работает ровненько. Никаких стуков, бряков, ничего такого дизеления нет, как заезжал сюда автомобиль. В принципе, всю работу вам показали. Это, еще раз говорю, не обучающие ролики, это отчет для клиентов о нашей проделанной работе. Никого мы обучать, учить не собираемся. Не для этого мы это все дело снимаем, скажем так. Потому что некоторые говорят, а как вы это делаете, а почему вы это не показываете, как делаете? Да, мы не будем показывать, как мы это делаем, там распределы поджимаем и тому подобное. Мы, еще раз говорю, никого не собираемся обучать, как мы делаем, это наше дело личное, как вы делаете, это ваше дело личное. Потому что мотористов развелось, мне кажется, больше, чем зрителей в Ютубе. Каждый второй это моторист, там свои комментарии пишет, что-то там умничает. А при этом, я уверен, скажем так, ни один мотор они сами руками своими не перебрали. Поэтому, естественно, слушать этот бред мы не будем. Еще раз говорю, это фото, видео, отчет. Так, давайте снаружи послушаем, и на этом, наверное, будем заканчивать. Так. Работает ровненько, никаких стуков, бряков, еще раз говорю, ничего нет. Сейчас прогоняем, прокачиваем все это дело, доливаем антифриз, поднимаем, смотрим, чтобы нигде ничего не капало, не бежало, и автомобиль можно выдавать. Все готово. На этом, наверное, заканчиваем наше видео. До новых встреч. До свидания, не ломайтесь, обслуживайте свой автомобиль вовремя.